7 лет, как без объятий и тепла, я без защиты и мужской руки. Пап, 7 лет, как я одна, под венец меня ты не проводишь, хотя я знаю, как ты хотел. Слезу ты, папа, не уронишь, если вдруг потом, когда-нибудь узнаешь, что у тебя родится внук. Не защитишь меня от мальчиков-подростков, которых я так сильно полюблю. Не увидишь, как они меня потом обидят, и как я не упаду. То, может, даже хорошо, но мне жаль. Как жаль, что не увидишь, как цели наши я осуществлю.